Ну вот мы тут маленько по снежку покатались на машинке. Вот тут наша машинка. Ну вот что получилось, был небольшой стук в головке. Еще и в снегу побуксовали. Вот результат показываю. Двигатель 4М40, турбованный, Mitsubishi Pajero 97 года. Машина зверь. Но перед этим поставил новую головку. Старая треснула, подогрели. Ну вот. Новая головка отходила 2 месяца всего. И результат. Вот показываю. Вот чтоб видно было. Сейчас сверху добавим. Вот сейчас пошнем. Получается у нас. Это вот клапан отвалился. И у нас тут вот надолбило хорошо. Поршень менять. Так. Сейчас головку покажу, что с ней произошло. Да, тоже проблема. Так, свет у нас. Вот у нас головка. Вот он вот. Как раз клапан гребаный. Чего бы не хватило? Что-то знает. Ну это такое качество. Сама головка-то крепкая. Ну, вот выбила канал маленький. Ой. Вот ремонт. Все это будет делаться. Все будет разбираться еще. Еще поддон снимать. Вот еще поддон снимать. Смотреть, что с шатуном. Ну, вал, я думаю, что целый. Сильных стуков таких не было. Было такое какое-то бряцание. Вот, видать, клапан вбило и бряцало. Подпрыгивал просто там. Ну, видно, на ребро не попал. Все время плашмя. Ну, такие пироги. Кстати, головка 4М40. На турбованный двигатель производства Тайвань. Сама головка крепкая. То есть ехали, бренчало, доехали практически до дома. Ну, не доехали километров, наверное, 5. И все, просто машина заглохла. А так ехали с маленьким бряком. Но ни в одну рубашку не пробило, ничего. Все нормально было, ничего не грелось. И давление, кстати, странно, но давление было. Ну вот, будем ремонтировать. Дальше расскажу, что с валом, что с шатуном. Ну, пока вот такие дела. Вот показываю еще раз, чтобы было все понятно. Вот эти все целые. Вот он один. Нехороший поршень. Тут все в идеале. Смотрел, все путем. Ну все, продолжу потом.